Всем привет! Сегодня хотел показать, то есть объяснить, откуда идет стук непонятный снизу на колени. Вот. Перебрал я подвеску, посмотрел, сделал диагностику подвесок, не помогло. То есть все в порядке, все шаровые, все нормально, без люфтов. Оказалась проблема, вот и еще, когда ездишь, именно с левой стороны, кажется, стук, то есть с стороны водителя. Ну, и чуть посередине, как бы, стук такой глухой, как от вибрации идет. Вот. Залез вниз, смотрел, сначала обратил внимание на подвеску. Так, подвеска, все нормально там. Ну, разве что чуть-чуть пыльник порван, это ерунда. Сама граната нормально, но звук не от гранат. Дело не в этом было. Дело было вот в чем. Реактивная тяга коробки передач, получается. Да. Вот она. Вот как бы она левее находится. Поэтому и звук оттуда ушел. Но я на него не обращал внимания. Наши инженеры додумались ее так сделать, что... Но это вот до конца завернуто. Вы не думайте, что я пальцем только откручиваю. Она откручивалась. Я ее уже открутил ключом. До этого тоже так же было. То есть опорная точка, вот она где. Вот. Здесь как бы резьба заканчивается, начинается втулка большего диаметра. То есть вал большего диаметра. С той стороны она заварена. Вот. А шайба упирается именно туда. То есть в эту часть, где резьба заканчивается. Проблему устранил следующим образом. Подобрал вот такого большого диаметра шайбу, поставил его сюда и в дальнейшем поставил ту маленькую, вот эту, и все затянул, поездил, все нормально, стука никакого не было, все затянулось, все хорошо. Только в этом проблема. Я уже хотел коробку разбирать, думаю, оттуда идет шум. Нет, вот из-за этого все. Главное, вот эти втулки, все нормально, люфта нету, а вот именно вот здесь вот люфт есть. Но он так и должен быть, скорее всего. Ну, не такой большой, наверное. Вот. Вот и все. В этом вся проблема стука внизу. Всем спасибо, подписывайтесь. До свидания.